И это видео начинается с моего главного меню. Но сегодня я не за меню. Сегодня я хочу вам показать, как сделать баннер. Да. И не нужно для этого знать много кодов. Я покажу вам все намного легче и проще. Мы сбиваем Color Mod. Мы сегодня не будем скачивать его. Не бойтесь, я вас не буду мучить, а то эти моды всякие очень тяжело скачивать. Color Mod Build Animals Online. И находим вот это вот видео. Wow Color Mod 2021. Мы заходим в описание. Так, секунду, извиняюсь. И выбираем им Text Color. Нас переносит в интернет. И мы делаем любой ник. Например, я сделаю ник. Подумаю. Можно любой ник сделать. Удаляем весь текст. И, например, введу ник. Вот этот вот ник. И тут выбираем ему, считаем буквы и выбираем, сколько там цифр. И тут нам предлагают выбрать радужные там. Вот, теперь я выберу. Тут есть много переходов. Например, выберу Blue, Pink to Blue. Blue, точнее. Вот мы выбираем 5. И можно немного самим редактировать. Или можно наоборот сделать тут синий, тут фиолетовый, тут более такой вот розовый и вот так вот постепенно к розовому. Вот. Мы выбрали цвет. И вот что у нас получилось. Потом мы вот так вот делаем. Удаляем все, кроме кода на цвет. Вот так вот. Я промотаю так, потому что это займет где-то 2 минуты. Вот. Мы сделали так. Теперь мы берем и вставляем вот эти вот скобочки. Вот. И так со всеми. И вот готово. И я делаю пробел, чтобы заполнить буквы. Заполняем буквой. Или можем оставить с пробелом. Делаем. Сделаем. Потом мы переходим в другую программу. Но перед тем, как перейти, мы копируем. Вот мы выделяем это и нажимаем копировать. Вот. Мы копировали. Теперь нам это не нужно. И мы заходим в другую программу. Так. В фонд. Сейчас он загрузится. Ну, долго грузится. У меня устройство не грузит. Тут много рекламы, но само предложение неплохое.
И мы нажимаем на шрифты. И тут мы просто пишем Хура. Ну, ник, который мы сделали. И мы нажимаем на предварительный просмотр. И тут мы уже вводим это. Хура. Так. Вот. И мы вот выбираем тут текст. Тут за рекламу можно разблокировать. Вот. Ищем текст, который нам нравится. Вот, например, выберу этот. И мы нажимаем «Копировать текст». Потом смотрите. Далее мы тут сразу же и редактируем. Ой. Так, секунду. Нажимаем «Хура». И мы тут постепенно по одной букве вот так вот делаем. Тут же сразу редактируем. Так, секунду. Я заново скопирую. А вы копируете через это меню. Если вы хотите, то я попробую оставить ссылку на это предложение, на эту, точнее, клавиатуру. Я пока что заполню, чтобы не мучать время свое. Поэтому я пропущу. Я сделала все. Я немного изменила текст. А теперь мы копируем это все. Удаляем все лишнее. И нажимаем выделить все. И нажимаем на 3 точки и нажимаем копировать. Мы скопировали. Потом мы можем удалить или так оставить. И мы заходим в Wild Animals Online. Я зайду сразу через Parallel Spice. Чтобы проверить. Или в Wild Zombie Online. А почему бы и нет, в принципе. Редко я бываю в Wild Zombie Online. Но я поиграю. Пропущу всю загрузку и окажемся в игре. Вот я уже в игре. Я уже сразу взлетела. Есть идейка, позову зомби. Они не отвечают. А нет, ответил один. Ну, взлечу, чтобы никто не убил. И теперь проверяем. И перед тем, как использовать баннер, нужно или можно оставить также текст, один цвет, который там, или использовать белый. Так, и делать двоеточие. А потом пишем любое слово. Вот. И вот у нас баннер. Я надеюсь, видео было полезно. Всем удачи и пока.